Ладно. Опасно, опасно. Да еб, ты дрить ты, сука. Сколько можно-то? Давай, иди сюда. Иди сюда. Хорош, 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 хорош. Хоть ползай. Отлично. Так, стрела есть. Все, взяли ситуацию под контроль, погнали. Там никому ничего открыть не надо. Наверх, наверх, наверх. Забомбили просто. Так тоже можно, кстати. Я вот недавно узнал только что, что так можно. Поэтому будем пользоваться. А ну-ка, заходь. Заходь, заходь. Где он? Где господин Симура? Так. Пошире расставь, там пройдет как раз линия разреза. Следующий. Ништяк, ребята, погнали. Давай, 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 давай. Опа, на. Ладно, хорошо. Я тебя понял. Сука какая. Ну давай, давай. На. О. Тяжкие пошли, ребят. Не понимают с первого раза. Куда ты пополз ты? Так, и чего? Оказались мы здесь и... Ёжик. Что-то вы стали какую-то херню использовать. Знаешь, а стойка-то у меня против тебя есть. Дядя. Я знал, что ты придешь. Твой отец был бы горд. Моя жизнь, служение, господин. А ладошки-то у дяди ты успел подрезать? Не сейчас. Я думаю, да. Общую коллекцию. Хотун-хан идет на север, чтобы взять Тойотому. Здесь он оставил стражу. Но им не одолеть двух самураев. Я привел воинов. Мы вернем замок. О нашей победе сложат песни. Мы освободим дядю, я тебе говорю. Смотри, какой набор. Убьем захватчиков в северном дворе. Отвлечем их Мясной на себя, набор. господин Сакай. Суповой. Эй, С блин. вами, дядя. Давай, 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 давай. Давай, окей. Воу-воу, в танце, в танце. Еще идут! Мы будем сражаться вместе. За павших воинов Цусимы! Госпожа Масако, не дайте им уйти!
Как вас до хера, ребята! Радости-то радости сколько! Мы прикроем! Давай, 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 давай. Отлично, отлично, Масака. Сагана, вот этого, это вот так волосатого это. Вы хорошо бились. Все вы. Получилось. У тебя славный дом. Не хочешь пригласить меня? Твои люди устали, голодны, мерзнут. Впусти меня и спаси их. Ты обещал накормить моих бойцов. Заслужи. Пустите их! Нет! Откройте ворота! Откройте! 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 Открывайте! Давай соберем здесь что-нибудь. Соберем их все в центре. Давай. Все еще хочешь покинуть Сусиму? Здесь мне делать нечего. Мне нужна твоя помощь в грядущих боях. У тебя есть дядя Дин. Я тебе ни к чему. Мне нужны верные союзники. Че ты фонарики мои расталкиваешь? Я их в центре собираю. Помогай давай. И вот тот тут еще. Не раскидывай фонарики мои. Все светящиеся в центр. Давай. Куда ты его пихаешь? Не входи туда. Жопа ушастая, блин. С ней делов не сделаешь. Растолкала все фонарики. Удачи тебе с дядей. Да, поболтаю. Мы же его спасли. Дзин, здравствуй. Мы победим Хана и подлеца Рюдзу.
Выезжаем через час. Погнали. Кто остальные? Подготовьте коня к выезду. Надеюсь, он так не будет со мной груб, как ты. Погнали. Моста нет, но монголы не знают о старой лесной тропе. О том, Дядя, что это твой конь надувной. Простите, что не пришел раньше. Тебе не за что извиняться. Пойдем. Я видел, что творят монголы. Боюсь представить, что вам пришлось вынести. Но какому-то жирному монголу не под силу сломить мой дух. Ты не видел еще Он таких? знает наш язык, сохранил вам жизнь. Чего он добивается? Он хочет, чтобы я помог ему завоевать большую землю. Посулил богатство, власть, женщин. Думал, вы готовы предать свой народ? Уже за это оскорбление я убью его. Расскажи о женщине, что спасла тебя. Юна храбрая, верная и умеет сражаться. Исикава говорит, она воровка. Она из простых людей, но у нее доброе сердце. Друзей выбирают с осторожностью. Рюдза ты тоже считал другом. Грядет тяжелая борьба. Мне Рюдза важно знать, что Гандон. я могу доверять своим людям. Я в вашем распоряжении. Как и Юна. Когда-то на этом острове царил хаос. Порядок сюда принесли самураи. Они объединили Цусиму. Люди должны видеть, что самураи и ныне готовы сражаться за эти земли. Пора тебе вернуться домой и надеть доспехи клана Сакай. И для этого ты привел его на кладбище? Чуешь запах? Горит дерево. Это жопа у тебя пахнет. Я же сзади еду, блин. На юге они разоряли деревни. Но такого еще не было. Это хан мстит за мой побег. Надо спасать крестьян и поля. Иначе остров не переживет зиму. Я Ты этим видел эти займусь. поля? Ссать будешь, что ли? Давай сначала монголов прибьем. Погнали! Да забей! Впереди Дед, монголы! Атакуем! атакуем их. Блин, там припасы были. На! Суббота! Подбрил. Сука, ты мне коня испачкал. Давай сюда иди. А ты еще там стоишь, кого ждешь? Ух ты, тыркало свое. Ближе, ближе. Юх! И на жопиновый разрез. Давай. Ох ты. Новый пупок, я понял. Все, давай. Да ты заковырял уже. Вот так вот надо видеть. Я видел, в замке Канеда. Волки хана. Он отправил их разорять север. А где мой конь? Ты как, живой? Где дядя? Вот. Гоу. Всем покунаем. Добрый вечер. Ю. Ни хреново ты копьем пользуешься. Да подожди, да подожди. Они зовут подмогу! Останови! Да, каким образом? Не зовите подмогу. Покунаю, всем покунаю. Покунаю я вас сейчас. Отлично. Вот этот толстый кирдык сейчас. Надо в два меча его атакуем. Да дай ты ему... Да не... Сука, не ему. Говорит, стрелу мою сожрал быстро. Ох ты. Подожди, дядя, сейчас я вот этому чубчик подправлю. Нормально, идем. У меня еще и стрекуна. Вот этого. Вот так вот, детка. Сам такой. Ухо говорит.
Как скажешь. Ух ты, пуха. Спинку, почеши ему. Ёперный. Кунай с тобой. Славный бой. Будет Славный бой, очень славный. Ты решила присоединиться? Я хочу покинуть остров. Вместе с Такой. Мы не Содриться. закончили. Нам нужен маяк. Мы снова зажжем там огонь. Пусть знают, что наша победа в замке Канеда лишь начало. Отправляйся к маяку. Где ты, посмотри, как он научился. Вот так вот, вот так вот. Вот так вот. Так, отправляйтесь к маяку. Если я прыгну, прыгните за мной. Туда в солнышко. Бомбочкой. А куда она делась? Коня столкни, да иди помойся. Иди помойся. Надеюсь, хан это видит. Увидит. Будь осторожен. Я не могу потерять тебя. Господин, мы освободили пленника. Монаха-воина. Он хочет поговорить. Господин, я благодарю вас и ваших спутников. Где ты служишь? В храме Кедра. Узнав о Комоде, наши монахи отправились на юг сражаться с монголами. Но путь оборвался здесь. Мне жаль. Что случилось? Мы попали в засаду, а потом в плен. Нас бросили в темную яму. Без еды. Ничего не видно, не разглядишь ладонь перед носом. Первым забрали Дзёгана. Мы слышали, как он борется и кричит. Потом крики сменились воем. И запахло гарью. Мы не хотели покориться. Нас было трое, когда увели моего брата Энзо. Энзо. Хранителя? Жаль, что он погиб. Великий был воин. И прекрасный брат. Как твое имя? Норио, господин. Вот здесь нас держали. Туда Эй, не Норио. поместится и 6 человек. Уверяю, помещается дюжина. Пойдем со Серьезно? мной, Норио. Или Хочу ты кое-что один? показать. Ты приехал из Пойдем, Тойоты. пойдем. Тоже на Тойоте приехал. Храм Куси уцелел, как и целители Акасимы. Говорят, в бухте Умуги до сих пор остались пираты. Сколько странных слов от тебя сегодня. Всего день пути отсюда. Помогите им. И мы отбросим монголов назад в море. Мы отомстим за твоего брата. За всех погибших монахов. Дин, кто тебя за шляпу-то Ищу трепал? мести. Че он такая вся драная? Буду сражаться за мир. Все понятно. Пока эти свиньи разоряют наш дом. Новый горизонт. Блин, я так и не прокачал его. Да и пофиг. Слушай, Я поеду в Акасиму, чтобы помочь целителям. В нашей борьбе нам пригодится их искусство. Могу познакомить вас с Хоти. Мой брат всегда говорил, что он наш лучший целитель. Тогда увидимся в Акасиме. понял. Целуй плечо. Все, в Акасиме увидимся. О, да. Захват замка Симуры. И тренировочная площадка у нас тут. Давай-ка. Слишком халявно.